Помогаешь паразитам этот мир уничтожать. Кому-то нравится менять любовь на отношения и тусоваться в клубах ради развлечения. Прожигать свою жизнь ночи напролет, не думая о том, чему все это приведет. Такие разные люди и линии сюжета, такие разные судьбы. Но одна планета одна для всех, а значит, нечего делить. Эту простую истину невозможно забыть. С тобой, и не смотри назад. Совсем не важно, что о тебе говорят. Совсем не важно. просто Ты не смотри назад, совсем не важно, что о тебе говорят. Совсем не важно. Просто будь собой, мы одна семья, дети одной планеты, ты и я. Ты и я. Помните о том, что все мы дети одной планеты. Как бы нас ни пытались разделить. Ты, да. А можно буквально еще пару слов скажу для тех, кто в теме. Пора просыпаться, пришло наше время. Почувствуй это сердце, если ты в теме. Забудь все обиды и страхи забудь. Я надеюсь, что ты сможешь выбрать правильный путь. Пора просыпаться. Спасибо, Благодарим. Кирилл. Благодарим диски Бардов. Вы можете приобрести слева от сцены за столиком. Подходите, друзья. Владимир Николаевич Мигрей явился инициатором и вдохновителем следующей композиции. Он много писал о значимости русских офицеров в судьбе нашей страны. Сразу вспоминается герой его книги, офицер, чей рисунок был на стене. Он стал логотипом серии «Звенящие кедры России». Следующая композиция повествует историю четырех офицеров. Офицера царской России, белогвардейца, красногвардейца и современного офицера. Каждый из них жил в свое время, но честно служил своему отечеству. Не забывай, страна, своих героев, Ушедших вдаль под знаменем любви к Родине. Встречайте, офицеры России! Встречайте, друзья! Царя за Россию погибали в бою, А в тылу россияне расстреляли семью. Но я в Родину верю, И я шел до конца, Я конечно не первый, Но последний ли? взмыленных в пене Мы лошадей, чтобы люди были свободными Словно видеть в сказке по закону войны Мы рубили за правду всех тиранов страны Конь споткнулся и вой, я и погиб как герой Души мне полетели, Я готов был на все, Знал, чего я хотел. Матерей и детей спасая, Я любимой сказать о любви не успел. Я гордок. Упал, умирая, но я в родину верю и я шел до конца. Я, конечно, не первый, но последний ли я? А еще очень часто вспоминаю баграм, кто за наших ребят. Платил сны пиран, кто бесчестную эту затеял войну, чтобы я каждую ночь просыпался в поту. Может хватит бессмысленных слез и смертей? Я хочу слышать смех матерей и детей. Офицеры-герои пали не зря. И последний ли я? Давайте еще раз поблагодарим наших дедов и праотцов за возможность жить в этом мире. Нет в нашей истории ни плохих, ни хороших. Есть только люди, свято защищающие Родину. Аплодисменты вам, друзья! Еще раз на сцену, на поклон! Роли исполняли Константин Волков, офицер царской России. Аплодисменты! Егор Романов, офицер Красной Армии. Роман Соколов, офицер Белой Гвардии и Степан Корольков, офицер современной России, афганец. Над постановкой работали Романова Елена, Алена Ирина, видеоряд Лариса Реднова. Спасибо, друзья! Благодарим! Хотим еще раз напомнить, что основная часть участников нашей программы не профессионалы, а любители. Те, кто любит свое творчество и творчество, которое выносит на сцену. Это люди, живущие в своих родовых поместьях, в сотворчестве с самой природой. Итак, встречайте следующий коллектив жителей поселения родовых поместьй Ведрусия. Танцевальный коллектив «Вдохновение. Краснодарский край. Горячий с танцем. Русский вальс». Хореограф-постановщик Журбина, Ольга, встречайте!